Такой балкон замечательный, под остекление. Уже готов. Сегодня поставим сюда новые стекла, новые окна. Здесь будет тихо и спокойно. Сейчас это очень современно. Посмотрите, вот обычные окна, а вот сделаны безрамные. Каждый раз, когда я прихожу на балкон, я понимаю, что сегодня будет сделана вся работа и будет красиво все остеклено. И люди получают дополнительную комнату с такого вида, и оно очень панорамное, ничего не загромождает, и сюда не попадает ни пыль, ни грязь, ни шум. Здесь очень удобная система. Всем, друзья, рекомендую, обращайтесь, будьте довольны.